Ребята, привет! В работе газовый котел Протерм Гепард. Я установил этот котел клиенту примерно полгода назад в Ростовской области. Очень плохая вода. Котел работал отлично, но при работе стал издавать свист. Ничего критического в этом звуке нет. Звук исходил из гидрогруппы. В этой модели котла Протерм Гепард есть перепускной байпасный клапан в гидрогруппе, который отвечает за то, чтобы котел не работал в аварийных для себя режимах, а именно когда слишком большое гидравлическое сопротивление в системе отопления. Байпасный клапан пускает циркуляцию по малому кругу, при этом предотвращая работу насоса циркуляционного в котле, как бы в работу в стенку, чтобы насос не изнашивался. Ну и вообще, чтобы была циркуляция теплосъем через теплообменник. Как правило, звук исходит из этого узла. Там несколько компонентов. Я осознанно не привожу артикул деталей, потому что поколения котла разные. И одной универсальной детали не существует. Все разное. Чистка не поможет, говорю сразу. Покупаем необходимые элементы новые, оригинальные. Устанавливаем. Все запускаем. И все отлично работает. Ничего сложного в этом нет. Главное устанавливать оригинальные запчасти. На этом объекте примечательно то, что есть теплые полы, которые отапливают первый этаж дома уже много лет, ну, наверное, лет 10. И в качестве регулирующей арматуры установлен термосмесительный клапан наоборот, не так как положено. Но тем не менее все работает, клиента все устраивает. Этот узел мы не трогаем. Сам по себе котел очень хороший, ребята. Я настоятельно рекомендую устанавливать. По принципу поставил и забыл. Все, всем счастливо.